Что ты решил вернуться в Байрак? А вниз спускаешься и сразу справа будет гуси-лебеди. По лестнице вниз спустился и сразу направо гуси-лебеди. Все готовы? Все просто разошлись и еще не успели туда прийти. Ты же чьи-нибудь знаешь или там? Провисно? Все, мы уходим, уверен, что? Штат Волка Велустовни за 7 баксов. Так. Все? Пошли, открываем. Так, погоди, ну здесь уборка. Сейчас я девушке скажу, потому что мне-то велено, что это типа при мне двери заперты. Жень, просто у меня как бы вопрос возникает. Здесь поскольку уборка, мне было велено, что при мне закрыли двери. И, соответственно, что причина не будет. Потому что я не знаю, как бы сколько времени. Это, понимаешь, как, ну, мне же Баранова сказала, наверное, так, мусор, да, мы все собрали, то есть вот людей не осталось, животных не осталось. То есть, в общем, можно считать, что вы дверь заперли.